Всем привет, с вами Митякраб, играем в Микробэм. Дорога в Неугод. Ставьте лайки, обязательно называйте. Поделитесь всеми блом. Донаты уйдут на различные каналы, костер и так далее. Заходите на игру Discord, вступайте на Telegram, там анонсорки, позабираю скажу, фотки выкажу из магазина. Там дофига что писать на Telegram, чтобы ничего не пропускать, заходите и по ссылке и кликните на бусте эксклюзив, группа ВК видео с нас запускать в YouTube. Гора меня забивайте, ставьте лайки обязательно. По ролику, по самому обязательно ставьте лайки называется. И по желанию можете поддержать стимулом донаты уйдут на различные каналы. Обязательно ставьте лайки называется, не знаю. Как мне кажется, звук тут надо убавить. Здесь громко мне кажется. Ух ты, да. Давай не убавим. Алло. Давайте тут я думаю на 70 ставлю. Перепропуск. О. Команде бой. Ань? Так, начинаем. Он пока поставил незарядка. Так. Тети велики. Как бы называется? Рекой. Я не вижу никого. Силы противника на горизонте. Жду приказов, прием. Не достану. Вижу крейсер противника. Обнаружен линкор Помази. противника. Помази. Вижу крейсер противника. Вижу эсминец противника.
Вижу линкор противника. Ну, попали. Вижу эсминец противника. Торпеды прямо по курсу. Торпеды прямо по курсу. Торпеды по левому борту. Торпеды по левому борту. Торпеды слева по борту. У нас пробоина. Набираем воду. Неполадки устранены. Большая пробоина. Быстро набираем воду. Пожарная тревога. Двигатель выведен из строя. Пиздец. Крейсер врага потоплен. Ладно. Бесим. Как настроение? Как поживаете? Бой начинается! Силы противника на горизонте. Обнаружен крейсер противника. Обнаружен линкор противника. Обнаружен Меня крейсер достанет. противника. Вот. Обнаружен эсминец противника. Обнаружен крейсер противника. Жду приказов, прием. Зараз помазал. Вижу линкор противника.
Торпеды прямо по курсу. Крейсер противника уничтожен. Как консоленника позывайте. Здесь даст. Обнаружен крейсер противника. Наша команда получила преимущество. Жду приказов, прием. Торпеды по левому борту. Мы уведемся. Давайте. Команда близка к победе. Вижу. Победа. Так, трое пути. Купи сюдюк. Что? Что понять? Акит один. Купи сюдюк давай коем. Нет. Вот, 90 у меня. Нихуя.
Да. Bad boy. И Путин. Бой начинается. Так, и... Силы противника на горизонте. Жду приказов. Вижу крейсер противника. Торпеды по правому борту. Вижу линкор противника. Вижу авианосец противника. Торпеды прямо по курсу. Торпеды справа по борту. Обнаружен крейсер противника. Торпеды прямо по курсу. Торпеды Бля. по правому борту. Торпеды прямо по курсу. Обнаружен авианосец противника. Вижу крейсер противника.
Гори, горя, который не погасся. Линкор противника уничтожен. Вижу авианосец противника. Вижу вражескую подводную лодку. Торпеды прямо по курсу. У нас пробоина. Набирай воду. Неполадки устранены. Пожарная тревога. Времени горит. Офигенно. Разговаривать на ситуацию, да. Вас. Блин, надо мне играть. Забрать. Один месяц до конца. Один месяц до месяца. А, бесплатно реку можно забрать. Блин. Бесплатно, нихуя себе. Ой, меня нет. Только. Меня походи меня. 8. Угу.
Угу. Меня 40 минут походить, придется играть корабль. И танки. Куда деваться, не надо, придется проходить и играть. Надо. Бой начинается! Как канцелярия дюза, то новые. Проклятие! Стоп. Просто отлично! И спуски. Обнаружены силы противника. Вижу эсминец противника. Обнаружен крейсер противника. Не попаду. Не попай. Не попай. Обнаружен линкор противника. Вижу крейсер противника. Обнаружен эсминец противника. Попай. Торпеды прямо по курсу. Торпеды прямо по курсу. Отставить огонь по союзникам! Команда противника получила преимущество. Да. Вражеский крейсер уничтожен. Угу. Торпеды по левому борту. Торпеды слева. Наша команда получила преимущество. Торпеды слева по борту.
2-2. Пять минут до конца боя. Вы последняя надежда команды. Меткое попадание! Я один. Да, тут... Да, Пожарная тревога! кто смог, кто смог. Офигенно. Повезение. Бой начинается! Желаю всем удачи. Благодарю. Запрашиваю поддержку! Силы противника на горизонте. Так, первым на старт. Никого не вижу. Так, биом нас захватит. Вижу крейсер противника. Не вижу тоже. Не успеем. Поздно. Далеко. Далеко. Не попаду.
Вижу линкор противника. Да, друг мой. Оборудование кон. Вижу крейсер противника. Пожарная тревога. Вижу линкор противника. Неполадки устранены. Обнаружен крейсер противника. Вижу линкор противника. Пожарная тревога. Блин. Не могу пока потушить пожар. Всё. Не тот момент. Неполадки устранены. Вижу крейсер противника. Вижу авианосец противника. Вижу линкор противника. Вражеский крейсер уничтожен. Пожарная тревога. Да. У нас
неплохо. Радует за нас мой закат. Так, это что у нас? Меня зовут Сережа. Я буду вашим проводником на всем пути следования поезда. Рад знакомству, располагайтесь. Дорога домой – дело волнительное, но вы моргнуть не успеете, как мы приедем, а там уже и Новый год. Будьте аккуратнее, поезд вот-вот тронется. Еле успел. Надо устроиться, разобрать сумку, согреться, прийти в себя после службы. Еще немного, и я наконец-то буду дома. Даже не верится. Ага. Если... Радует за нас момент заканчивается, подробно на следующий раз. Всем спасибо за просмотр. Поделитесь с теми рублем, донаты уйдут на различные каналы, как снимал ролики, нового работа, да, Steam сервис добавлю за на тот канал, на третий, на второй, на YouTube русский, на Арзен, в КП, на Арзен, в КП, на Тиран Супаси, на Анасорке, спасибо, скажем. На больше эксклюзив, группа, читать пак на канал Сири, подписывайтесь на канал Дусель, в сети, на игру Discord, на тему больше всех, будем рады все ждем. С вами Бити Краб, увидимся на YouTube или на ТТ и игру Discord, на тему больше всех, будем рады все ждем. Всем с вами Бити Краб. Увидимся на YouTube и на те и Discord. Всем буйно ждем. Длительные ролики, с вами Битикап. Увидимся на комментах, ставьте лайки, поделитесь здесь в сети, на игру Discord, на теле всех, будем на все ждем. С вами Битикап. Увидимся на сетях, на YouTube и игру Discord, на теле всех, буйно все ждем. Всем пока, с вами Битикап. Всем пока. Длительные ролики, всем пока.